Всем здравствуйте, дорогие журналисты и коллеги. Начинаем. Участники пресс-конференции Милана Дудева, всем известная, и ее тренер Станислав Макеев. Пожалуйста, можете начинать задавать свои вопросы. Здравствуйте, Милана. Поздравляю вас с замечательной победой. Вопрос такой, как проходила подготовка к бою и были ли какие-нибудь сделаны изменения перед, допустим, боями, когда вы выступали в каких-то других организациях? В смысле, в этом бою что-то я изменяла или? Нет, я имею в виду саму подготовку к бою. Как проходила подготовка? В общем, проходила подготовка с моим тренером Станиславом Макеевым, с Ибрагимом Тибиловым в Михайловском, как все хорошие бойцы там. Утром тренировалась в Тюша, у себя там дзюдо, делала на диафрагму, на упражнения делала тренировалась для дыхалки, для выносливости утром, а вечером борьба и ударную технику. А к бою ничего такого не меняла, единственное, меняла психологическую подготовку больше. Потому что давление больше было, потому что ответственность. Из России я единственная, которая представляет там, и в Азии первая девушка, которая там выступила. И двух сторон это очень психологически давило, потому что в Азии очень встретили меня, не знаю, как будто я приехала домой. Может, кто-то обидится, кто-то нет, даже лучше, чем дома. Меня встретили, там и проводили, и встретили, я даже уже не хотела уезжать оттуда. Поэтому, как болельщиков, не хотела подводить. Из-за этого психологически давилась. И еще психологически было там давление, то, что такая организация UFC, не каждый может туда попасть, не каждый может там выступить. Поэтому психологически было давление. То, что я хотела в бою показать, полностью не получилось. Потому что перед выходом я тренеру говорю, я говорю, у меня голова кружится, у меня ноги подкашиваются. Плыву там я что-то. Я говорю, что-то плыву. Как-то психологически я борола себя. А так физически, технически я была готова. Но самое главное это психологически. Да, психологически надо. Вот. Такой вопрос. Расскажите о вашей первой встрече с соперницей. Мы ничего друг другу не говорили, как и я не понимаю ее, и как она не понимает. Естественно, я после проигрыша, когда я проиграла первый Джессике Андраде, мы так, заобщались, спорт спортом, а все равно за клеткой это уже надо людьми оставаться. А я первым очередью, сдружилась с ней. Поехали на ужин, там как-то жестами, переводчиками, заобщались. Потом даже перед боем мы нормально общались. Мне еще тренер говорит, иди, зайди. Я говорю, что бой боем, говорю, надо себя как-то показать. Приехала, я уважаю каждого соперницу, у меня уважение бывает. Бой боем, потом после проигрыша я сказала, никаких друзей пока до боя не будет. Я агрессивна, так же, как и она агрессивна, так же и я. Даже в пресс-конференции, когда мы выходили, первый день, когда нас снимали, она агрессивно себя показывала. Я еле сдерживала, я то же самое говорю. Я говорю, покажем, кто сильнее, тогда там увидим. Как проходил бой конкретно, вообще поподробнее, потому что было видно, что первый раунд очень хорошо прошел, то есть были броски, а дальше было такое ощущение, что у нее получилось там перевести. Сверху надо. И из-за этого было очень много споров. Нет, первый раунд я, в общем-то, чувствовала физически себя хорошо, и как я работала на дыхалке, потому что у меня до этого были проблемы с дыхалкой, и поэтому я себя чувствовала очень хорошо в плане того. В плане этого я старалась центр держать. Потому что когда я оказывалась за центром, ближе к сетке, то или что-то не получалось, я сделала такую тактику, выбрала, то, что центр будет моим. То, что она лежала на мне и отдыхала, то, что, последний раунд, в третьем раунде, ошиблась.
Там, потому что я по времени все быстро пролетело. 15 минут я не почувствовала. Я думала, что последний раунд в конце я возьму, ну, свое я сделаю, покажу сверху. И она дышит, я восстановлю дыхание, и уже последние 30 секунд я взорвусь. Но И, естественно, и где-то тренер допустил ошибку, надеюсь, согласился, потому что они мне не крикнули, что мало времени осталось. И поэтому так получилось, что я внизу оказалась, она сверху. И ни один удар не пропустил. Единственный удар я пропустила вот в глаз локтем. То, что я знаю, вот и камеры близко, и руку как-то засунула в майку, как-то получилось, и открывала все. Я еще старалась себя прикрыть, чтобы, ну, мало ли что, потом опозориться тоже не хотела. И в тот момент я пропустила удар, вот один удар. То, что она говорит, то, что я русская или что-то, меня это вообще нигде не волнует. Пусть она что хочет, то и говорит. Вот хоть до завтра, хоть постоянно, я свое дело сделала и буду дальше работать еще лучше. Глазам интересно, что происходило. Как там происходило? Было очень тяжело все на самом деле. Может, кому-то кажется легко, там вышел, подрался. Ну, сама атмосфера, у меня у самого руки дрожали от я напряжения. еще ругалась с ним. Да, не дыши так. На самом деле очень тяжело было, и подсказывали мы, и все. Но самое интересное было то, что когда я ей кричал по-остински, она еще сильнее взрывалась. И за нами сидел русский парень, и он кричит: можно там тебя попросить? Я говорю, о чем? Кричи ей только по-остински, чтобы там она, ну, по-русски кричишь, расслабляется, а по-остински кричишь, еще сильнее что-то делает. И вот сзади нас еще подрили, что кричали ей только по-остински. Последняя часть подготовки, обычно проводят в США, там, в разных залах, там, Кулака, Джексона. Может, какие-то предложения уже появились? Не, предложения были даже до этого боя. Предложения уже как 2 года. И даже приглашают на многих клубах, там за нас выступить, то было очень много. Даже уже я думала, что с Ростова я уйду, контракт закончится, я думала, что поеду. Да. И потом все моментально все изменилось, как так у нас в спорте, и как появился у нас министр Артур Фарвазович Хатмиханов, и как бы он нам все условия дал, и что помогает во всем, и в спорте, и в работе. И я думала, если я уже дома нужна, то зачем я куда-то буду ехать, и что я там больше не заработаю, я там больше не покажу. Может где-то я буду узнаваемой, да, как все остальные бойцы, потому что у них пиар очень высокий, потому что они работают грамотно. Даже там, как они работали, то, что реклама, все, и без рекламы тебя никто не знает, и никто не узнает. Большинство этим работают. Просто я патриотка, я не хочу никуда уезжать, потому что у меня дом здесь, родные, работа, борюсь за «Динамо», выступаю, получается пока все хорошо. Есть такой вариант, что там, может, из лучших претендентов будет вашим соперником, там, Миша Тейп, там... Я буду только рада. Да? Может быть. Может быть, они пока сперва не дадут ее, потому что мало что. Может, и я ее выиграю. Почему может? Может, я же что говорю. Выиграем и все. Может, что не бывает. Могу я проиграть. И поэтому каждому сопернику подбирать подходящее. Например, я прошла вот ее, там еще лучше мне подберут, потом еще. И мы постепенно, как ступеньки есть, будем постепенно подниматься. Миша Тейп, Ронда Роузи, все, готовлюсь на поезд забрать у нее. Как я не думала, что она такой простой человек. Я после боя подошла, и в нее даже по-русски сказала: привет, давай, пока. И я говорю, хороший человек, да не хороший, все равно поезд заберу. На такой вопрос, с чего все началось? В школе? Нет, кого могут обидеть в школе? Родители же Нет, я везде говорила, у меня везде написано, что я брата просто привела. Брата привела? На рукопашный бой. Я его просто привела на тренировки. Там что-то хотел, тренировался. Я что-то, может, попробовать, хотела сама. И раз одну тренировку, вторую, третью, как-то начала понимать. Сперва я игралась, ребенком была, я хихи-ха-ха, мне несерьезно казалось.
Это мне, я была в 5-й переходила, да, в 5-й класс. Еще молодая была, еще зелененькая.